Всем ассаламу алейкум. Сегодня на обзоре Toyota Alphard 20 кузов. В общем, стук на руле. Короче, рулевой кардан снял. Крестовина целая. Потом нижний кардан от этого, от рейки, который вверх идет, тоже снял. Тоже крестовина целая. Потом, короче, зажал все. Все равно он стучит. Оказывается, вот в чем дело. Вот где электронный усилитель руля. И вот этот вот подшипник или что там. Вот он и дает стук. То есть вот он шатается сам. В общем, вот такая беда у них тоже бывает. Замучился все снимать, блин. Кажется, вот в этом причина и есть. Сейчас я вытащу вот этот ободок. Туда сделаю что-нибудь приспособление какое-то. Зажму его, и он перестанет стучать. Вот сейчас он стучит. Сейчас я сделаю, и будет нормально. В общем, вырезал из вот такого хомута. Вот. И одел вон между ними. Вот сюда одел со своим этим штырем. Как у нас, ободком вот этим со своим. И все, и теперь стука нету. Все четко. В общем, все собрал. Стука нету. Вот сюда сделал такое приспособление. В этом продается, где сантехника продается, там 4600 тенге стоит. Все затянул. И там верхний тоже сделал, все на место поставил. Все, стука нету. Вот такая у них болезнь, короче, у Toyota. У меня есть видео, где я на 40-ку тоже так же зажимал. В общем, все. Всем спасибо, подписывайтесь на канал, если было полезно видео.